Алмаз, добрый день. Ну, смотрю, продвигается потихонечку, да? О, вот примерно уже контур нарисовался, да, то есть высота. Так, перегородка еще немножко осталось закончить. Продыхи сделаны внизу, вверху тоже сейчас перекроем. Все будет готово. И будем выкладывать саму топку. То есть со всеми наклонными плоскостями. Алмаз, ну как, тяжело? Да. Да? Ну это по перьяне. Сначала тяжело, потом легче будет. Тяжело в учении, легко в бою. Ну, вроде бы ничего, так все аккуратненько. Главное не торопиться, да, то есть нам спешка не нужна. Так, ну все, ладненько. Сейчас посмотрим еще. Ждем следующих видео.